Из-за проливных дождей в горной и холмистой местности Кадамжайского района Баткенской области Кыргызстана накануне вечером произошли сходы крупных селевых потоков. По этой причине в предгорной местности Сохского района Ферганской области произошло наводнение. В МЧС Узбекистана рассказали о потерях и устранении последствий стихии. В результате селя 80 метров автодороги, ведущей из Саха в Риштан и проходящей по территории Сохского района, засыпано грязью и гравием. Всего было затоплено 40 фермерских участков, пристройки и подвалы жилых домов, 25 квартир. На ликвидацию последствий наводнения брошены все силы. При районной администрации создан оперативный штаб, в состав которой вошли руководители подразделений ответственных ведомств. О жертвах и пострадавших в наводнении не сообщаются.